Природа прекратила свои метания и взяла окончательный курс на весну. Утро выдалось ясным и солнечным, и даже боль от того, что в мире только вторник, немного утихла. Я сидел в своем кабинете и, подавляя зевоту, проверял отчеты ночной смены, когда в дверь робко постучали. Я поднял глаза и сквозь стекло двери увидел двух лаборантов, отвечающих за отбор проб сырья. На основании того факта, что они пришли в полном составе и при этом имели весьма растрепанный вид, я сделал вывод, что случилось нечто экстраординарное. Господь милосердный, началось. С тоской подумал я и жестом пригласил их войти. Лаборанты вошли в кабинет, мы обменялись рукопожатиями, и я решил без дальнейших церемоний переходить к делу. Что вы хотели? У нас возникли некоторые трудности с отбором проб, Пояснил цель визита один из лаборантов. Я страдальчески закатил глаза. У вас есть утвержденный перечень с указанием количества субстанций на отбор для анализа в нашей лаборатории и для микробиологов. Если нет возможности снять биг-спектр, то дополнительно отбираете пробу из каждого тарного места для установления подлинности субстанции. Если поставщик одобренный, то обычная выборка. Если не одобренный, то выборка усиленная. Какие еще непредвиденные трудности? Все же проще простого. Да, это понятно. Поспешили меня заверить лаборанты. Только нам к материальному шлюзу подняли дракона. Так что там, проблема с упаковкой и маркировкой? Поинтересовался я. Нет, с этим все в порядке. Но вас не смущает, что нам привезли дракона? Гнули свое лаборанты. Нисколько. Хладнокровно парировал я. Драконья чешуя очень важная активная фармацевтическая субстанция. Но, как вы несомненно знаете, крайне нестабильная в необработанном виде. 3 дня и можно выбрасывать. А обработанная стоит в 16 раз дороже. Отдел снабжения произвел необходимые расчеты и пришел к выводу, что дешевле завести собственного дракона и брать у него чешую по мере надобности. Я заметил, что глаза лаборантов наполнились ужасом и поспешил пояснить, что для дракона это абсолютно безвредно. И как нам брать пробы? Упавшим голосом поинтересовался старший в смене лаборант. «Документы у нас, чтобы в папках красиво стоять!» Начал сердиться я. «Для получения репрезентативной пробы вам надо взять образцы чешуи с головы, живота, спины и хвоста дракона и доставить их в лабораторию в течение часа. Обычная процедура. Но...» Тут я для пущей убедительности поднял вверх указательный палец. Не забывайте про средства индивидуальной защиты, очки, перчатки, респираторы и, конечно же, шапочки. Понятно. Обреченно протянули лаборанты. Если вопросов нет, то я вас больше не задерживаю. Отпустил я сотрудников и остался наедине с мыслью о том, какой же я все-таки эффективный менеджер. А рабочий день пошел своим чередом, и я почти забыл об утреннем разговоре, когда в моем кабинете снова появились лаборанты, вернее лаборант. Лицо его было перемазано сажей, форма прожжена в нескольких местах, а сам он не мог отдышаться несколько минут, видимо бежал ко мне в кабинет со всех ног. «Отобрали?» – осведомился я, когда мне показалось, что сотрудник немного пришел в себя. Нет. Все еще задыхаясь, просипел лаборант. Там дракон сожрал Константина. «Совсем?» – на всякий случай уточнил я, судорожно вспоминая инструктаж по охране труда. Ноги ниже колена остались, ответил лаборант, сел на пол и начал слегка икать, видимо потрясенный увиденным. А я, в свою очередь, уже звонил в охрану труда.
Алло, это лаборатория. У меня дракон сожрал сотрудника. Совсем? Спокойно поинтересовались на другом конце провода. Ноги остались, поделился информацией я. Ниже колена. Плохо. Все так же флегматично ответили в охране труда. Ну, вы ноги спрячьте, а мы договоримся, уволим его задним числом. А может, комиссию расследования? Робко запротестовал я. Ой, я вас умоляю. Отмахнулись от меня и повесили трубку. Дабы не проредить случайно и вторую смену работников, после охраны труда я набрал отдел персонала и сообщил, что у меня внезапная вакансия и необходим эксперт по драконам. Не прошло и часа, как на почту упало резюме. Я открыл его и, будучи несколько на взводе, принялся вертеть колесико мыши, ожидая загрузки документа. Итогом стала прокрутка файла сразу на последнюю страницу, где в глаза мне бросилась фраза из раздела о себе. «Я весьма недурно кидаю каштаны, если хотите знать». А если тебе нравятся истории, что я нахожу либо мой голос, не забудь поставить лайк и подписаться. Ну а в случае, если хочешь смотреть новые видео первым, не забудь бряснуть по колокольчику. Всем удачи и пока-пока!